Друзья, это вторая серия. И в ней я обязывал себя найти причину непонятного стука моего двигателя. Я ее нашел, но об этом чуть позже. А сейчас я расскажу, как, собственно, я провел эту неделю, на что я потратил все эти дни. Быть целую неделю пешеходом, тогда, когда ты уже привык каждый день ездить на своем автомобиле, довольно-таки нелегко. Причем в такую-то погоду зимой, когда выпал снег, холодно, и ты вынужден ходить пешком. Но тут ничего не сделаешь, ведь твой автомобиль болеет. На следующий день, как я и говорил, я начал разбор двигателя. Начал с того, что слил масло с самого двигателя и охлаждающую жидкость. После этого снял все навесное оборудование и приступил к демонтажу головки блока цилиндров. И все мои усилия, в принципе, на этом были и закончены. В последующие дни мною практически никаких работ не выполнялось, так как отсутствовала необходимая, очень необходимая вещь для того, чтобы этот двигатель оттуда, в принципе, изъять, так как там его разбирать дальше не предоставлялось возможным. Мне нужна была лебедка, и найти я ее смог лишь 4 дня спустя. И вот тот непонятный стук, который, в принципе, заставил меня снять двигатель с автомобиля, крылся вовсе не в блоке. Он исходил из головки блока, а именно от изношенного распредвала. Что выяснилось уже после того, как я снял весь двигатель, его разбросал, разобрал, разбросал, пересмотрел каждую деталь и не обнаружил стука. И тогда только, это скорее всего из-за моей неопытности, я обратил внимание на состояние распредвала и как он ведет себя с рокерами. Еще попробую проверни этот вал, блин. Зараза. Вот этот стук. После того, как я разобрал двигатель и оценил состояние его деталей, могу сказать, что за 320 тысяч пробега этот двигатель вполне достойно себя ведет и показывает.
И скажу следующее, что концепция ремонта поменялась в целом. Я, в принципе, устраню именно причину стука. А именно я заменю изношенный распредвал и заменю все рокера. Поставлю абсолютно полный комплект, 8 рокеров, новые. Все остальное, в принципе, станет на свои места. Конечно же, мы помоем двигатель. Будут заменены все прокладки. Обязательно сальники поменяются на коленчатом вале, потому что, как вы видели, это все было в масле. И коренные и шатунные вкладыши обязательно заменю. Но на стандартные просто поставлю новые, неиспользованные. Шлифовки коленчатого вала и росточки под гильзы, гильзование блока проводить не буду, пока есть. Я думаю, можно будет поездить еще кое-какое время с таким двигателем. И в связи с последними моими действиями я решил попробовать применить какую-нибудь присадку для масла. Ну, типа, слышал о Супротеке или Нанопротек. Не знаю, буду выбирать что-нибудь, попробую применить. Так как все-таки есть некоторое чувство поношенности вот этого зеркала цилиндра. И все-таки видно, что повышенный есть люфт у поршня, он заметен. По стандарту должно быть 4 сотки, а там явно десятка есть. Но мы менять это не будем, мы попробуем присадку. А поменяем, если что, уже где-то так в будущем. Произведем росточку и шлифовку тогда, когда это будет конкретно нужно. Ну а сейчас детали заказаны, мы их ждем, они скоро к нам приедут, и я начну сборку. Сборку я произведу уже в следующей серии, запустим двигатель и послушаем, стучит ли он или нет. Всем пока, кому понравилась эта серия, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Счастливо!